компьютерных систем и сетей ведет подготовку специалистов по направлению компьютерной инженерии. После окончания обучения студенты получают квалификацию и диплом бакалавра. Это 4 года обучения. После 5 лет обучения получают квалификацию и диплом специалиста и магистра. На кафедре работают 10 квалифицированных преподавателей. Из них 2 доктора наук профессора и 8 кандидатов наук доцента. Большое внимание на кафедре уделяется дисциплинам, имеющим отношение к проектированию и обслуживанию компьютерных сетей, масштаба предприятия. Также наши студенты изучают построение сети интернет, протоколы, сервисы этой сети, а также способы подключения к сети интернет локальных сетей организации. типу та спеціалізованих дисциплін кафедри, присвячений поглибленому вивченню найсучасніших мов та інструментів програмування а також вивчення основ будови та проєктування вузлів електронно-обчислювальної техніки, комп'ютерних систем та мереж. Ми вже давно звикли проводити асоціації між роботою програміста та такими поняттями, як комп'ютер, інтернет, комп'ютерна мережа або система. А чи виникає у нас відповідна асоціація при погляді на радіокеровану або співаючу іграшку в руках дитини, на мобільні телефони, сотні електронних побутових пристроїв, які спрощують наше життя? З усіх сторін нас оточують речі, електронною основою яких є цифрові схеми з програмним керуванням, про що більшість з нас навіть не задумають. Але ж це осяжний простір роботи для спеціалістів з розробки відповідних систем та створення програмного забезпечення для них. Осягнути цей необмежений простір дозволяє вивчення принципів будови мікроконтролерних систем та методів низькорівневого програмування. Не дивуйтесь, якщо в процесі вашого навчання речі навколо почнуть розумнішати і виконувати команди. Розробка подібних систем стала захопленням багатьох наших випускників, а декому з них забезпечила умови для далеко небідного існування. Представляет также большой интерес новые технологии параллельных высокоразвитых вычислений. Это технология CUDA, которая была предложена первой фирмой NVIDIA. Идея состоит в том, чтобы распараллелить процесс вычисления на 500 процессорных ядрах, которые установлены в графическом ускорителе, например, видеокарты 6480, и заставить эти ядра работать параллельно, например, для решения систем линейных уравнений, состоящих из 10 тысяч неизвестных. Во время таких экспериментов магистры исследуют, насколько эффективны графические процессоры по сравнению с традиционными многоядерными процессорами, которые установлены в современных высокопроизводительных рабочих станциях. Исследования показывают, что по производительности при матричных умножении высокопроизводительные системы, которые работают на базе видеопроцессора, например, Shepard 480, 8-7 раз быстрее работают, чем процессор фирмы AMD, который имеет 6 ядер и имеет такую частоту 3,5 ГГц. Сейчас на нашей кафедре установлен высокопроизводительный сервер на одном графическом процессоре SLC 2075 и шестиядерном процессоре фирмы AMD Phenom X6, который способен выдать суммарную производительность приблизительно один тарафлопс, После окончания нашего университета студенты, наши студенты, могут работать по специальности в следующих направлениях. Это специалист по проектированию компьютерных систем и сетей, администратор больших компьютерных сетей уровня предприятия, специалист по проектированию цифровых систем управления, например, двигателями автомобилей, производственным оборудованием, бытовой техникой и так далее. Это программист, на языках Assembler и для микроконтроллеров и микропроцессоров. Это специалисты в области создания высокопроизводительных учтивых параллельных систем, а также специалисты в области построения веб-сайтов, а также обслуживания программным программному и веб-сайтов. Некоторые наши выпускники, которые хотят заниматься и дальше исследованием, Они остаются после окончания университета, в нашем университете, в частности, на нашей кафедре, и продолжают заниматься научной работой. На кафедре компьютерной системы «Мереж» первая на поделе началась подготовка в галузі компьютерной техники. И наши выпускники занимают керевные посады в области информационных технологий. Всем привет! Меня зовут Гердов, я выпускник 1997 -го года, работаю в крупнейшей международной корпорации Microsoft, и мне возможность заниматься очень интересными вещами, продвижением современных технологий, таких как виртуализация, облачные вычисления для самых крупных заказчиков уровня интерпрайса и госсектора. Мои знания, которые я получил в университете, мои годы, проведенные там, принесли мне пользу. Во-первых, это диплом, который позволяет вам претендовать на самые интересные рабочие места в мире, а также университет, преподавательский состав, который там работает замечательно, дает возможность систематизировать свои знания и получить правильный подход к обработке, получению поиска и обработке информации и применению информации, что безусловно очень важно. Вы должны приложить максимально собственные усилия, чтобы достичь тех целей, о которых вы сейчас мечтаете, о которых вы сейчас ставите перед собой. Я желаю всем удачи, Будьте проактивне. Також багато наших випускників організовують власні фірми та ведуть підприємницьку діяльність у комп'ютерних та інформаційних сферах. Наші фахівці успішно працюють у компаніях, які надають високоплатні телекомунікаційні послуги. Це інтернет-провайдери та оператори телефонного і мобільного зв'язку. Займають посади системних адміністраторів в банках та працькових компаніях. Працюють аналітиками та IT-фахівцями в державних установах та приватних компаніях в нашій країні та за її межами. Запрошуємо вас здобути сучасну освіту за напрямком комп'ютерної інженерії. Це запорука вашого успішного перевлаштування.